дорогие друзья! Я очень рада приветствовать вас на канале Тортюфала. Сегодня готовим шоколадные тортики Whoopie Pie в микроволновке. Быстро, вкусно и очень красиво. Для начала в небольшую мисочку нальем 60 мл молока и всыпем 10 граммов желатина. Желатин нам понадобится для нашего крема. Мы его заранее сейчас замочим, чтобы он набух. Надо оставить на то время, которое указано на упаковке с желатином. Я размешала и пока оставляю в сторону. Теперь мы приступаем к приготовлению супербыстрого бисквита в микроволновке. Этот рецепт, если помните, назывался он «Кекс в кружке за 3 минуты». Он ходил по сети несколько лет назад. Мы очень любили с детьми такие вещи делать. В кружке сразу все это дело смешивалось. И не надо ничего отдельно взбивать. Мы сейчас, собственно, так и сделаем, воспользуемся этим рецептом. 2 крупных яйца я вбиваю в миску. Добавляю сюда 5 столовых ложек растительного масла без запаха. Добавляю сюда же 8 столовых ложек муки. 2, 3. Теперь добавляем 6-7 столовых ложек молока. 2, 3, 4, 5, давайте 6 добавим. Потом в случае надобности добавим еще 1 столовую ложку. Я лучше буду ложки считать, а то я болтушка, заболтаюсь. 5 столовых ложек сахара и 4 столовые ложки какао. Вот так. Теперь я сейчас сначала вот так венчиками, чтобы у меня вокруг ничего не разлетелось. Просто чтобы у нас получилась такая однородная масса. Поехали! Выпекать бисквит я буду в 2 мисочках. Это мисочки у меня для супа. Вот они, сейчас я померю, взяла специально рулетку. Они, будем считать, 13 сантиметров в диаметре. И я сейчас тесто распределяю по этим мискам. Но предварительно хочу все-таки смазать растительным маслом. Хотя у нас растительное масло есть в тесте, но как-то спокойнее будет, если промазать наши формочки. Так, теперь распределяем поровну наше тесто. Вот так в итоге получилось. Примерно наполовину заполнены мои мисочки. И я теперь отправляю в микроволновку. Я отправлю пока на 3 минуты, так же как вот кексы мы делаем. А потом посмотрим, в случае надобности еще там на минутку доведем до готовности. Буду по очереди их выпекать. Так, вот он, наш бисквитик готов. 3 минутки все-таки хватило ему. Проверяю зубочисткой. Она совершенно, видно, он, видите, как отстает от формы. Так, теперь я его сейчас переложу вот сюда. Вот, он наш маленький бисквитик. Какой хороший и как легко он отскочил от формы. Все-таки смазывать, наверное, хорошо. Пусть он чуть остывает, а я следующий отправляю тоже в микроволновку. Вот первый кексик уже немножко остыл, я могу его показать. Вот такой он получился. Вмятинку мы замаскируем. Вот такой шоколадный кекс. Сейчас пусть немножко они остынут на решетке, а потом я их упакую в пленку и отправлю в морозилку. В морозилке вот двойная польза. Во-первых, быстрее остынет, быстрее соберем торт, а во-вторых, считается, что вот у таких бисквитных дел структура становится лучше после того, как они там некоторое время отлежатся в морозилке. Вот что, собственно, мы и проверим, что мы и сделаем. Вот кексики наши немножко подостыли. Я их заворачиваю в пленку и отправляю в морозилку. А мы пока займемся кремом. Для крема очень вкусного творожного я взяла 300 граммов творога. Причем творог у меня абсолютно без крупинок, абсолютно однородный, поэтому я его буду сразу взбивать миксером вместе с остальными ингредиентами. Но если у вас с крупинками, то имеет смысл или протереть через сито, или взбить в блендере, или там в комбайне. В общем, каким-то образом избавиться от крупинок, у кого что под рукой. К 300 граммам творога я добавляю пакетик ванильного сахара, 10 граммов или 8 граммов. Да, 8 граммов. Сюда же я добавляю сгущенное молоко. Я думаю, что мне будет достаточно 4 ложек. Это будет сладенько. Но вообще можно добавить, взбить, попробовать, добавить еще или наоборот чуть поменьше сначала добавить.
общем, здесь на вкус, кому нравится послаще. И сюда же я добавлю пару столовых ложек йогурта. Можно сметаной заменить. У меня это Активия. Раз, два, будет так понежнее, что ли. И теперь я это миксером тщательно взобью в одну такую однородную пышную массу. В итоге получился, вот смотрите, такая творожная масса, красивый творожный крем. Но сейчас мы добавим сюда желатин, и он станет более жидким у нас. Я подготовила кастрюльку, желатин уже набух, отправляю его в кастрюльку и на небольшой огонь постоянно буду помешивать. Наша задача, чтобы крупинки исчезли, растворились, при этом желатин ни в коем случае нельзя кипятить. Если он закипит, то он потеряет свои желирующие свойства, и тогда наш крем не застынет. Вот посмотрите, желатин распустился, крупинок больше нету. Вот он стал жидким, при этом он не закипел. Он, когда становится горячим, я его вообще снимаю с плиты и начинаю очень активно помешивать. И он уже вот в горячем, он уже хорошо разводится, зато он точно не закипит. В крайнем случае, если вот не уверены, то можно на водяной бане его растопить, тогда уж точно все получится. Сейчас я его немножко вот так помешаю ложкой, чтобы он остыл, и уже остывший желатин мы вольем в наш творожный крем. Вот желатин у меня еле теплый, поэтому я его спокойно вливаю. Если он горячеватый, то лучше его вливать активно, при этом, чтобы миксер работал. И теперь все это перемешиваем до однородности. Вот такой у нас в итоге получился творожный крем со сгущенным молоком, с ванилью. Он довольно густой, но я хочу, чтобы он был еще более густым, чтобы было удобнее собирать наш торт и украшать. Поэтому я сейчас отправлю его в холодильник, чтобы он у меня как следует там загустел благодаря желатину. И тогда уже приступим к сборке нашего торта. Вот посмотрите, прошло всего 15 минут, и крем у нас вот так хорошо загустел прилично. Поэтому я его сейчас уже достаю из холодильника. Пока отставляю в сторону, а мы займемся нашими маленькими бисквитиками. Каждый бисквитик, видите, такой маленький, я разрежу на 3 части. У меня будет 3 маленьких коржика. И теперь у нас есть 2 варианта. Можно сделать 2 маленьких тортика, а можно сделать один тортик. Он будет маленький в диаметре, да, но высокий сам. Вот, собственно, Whoopie Pie — это те тортики, которые маленькие в диаметре и высокие и есть. Но мне кажется, что вот и есть удобнее, и резать удобнее все-таки маленькие тортики, в смысле невысокие. Поэтому я решила все-таки сделать 2 тортика. Теперь приступаем к сборке. Я немножечко подровняла верхушки. Когда буду собирать, я их еще переверну кверх тормашками, они так будут более ровненькими. Теперь я беру опять свой волшебный майонезный пакетик. Буду с помощью него украшать. Он у меня обрезан низ. Теперь я сюда заполняю его кремом. Крем у нас густой. Замечательно им будет украшать легко. Вот с помощью прищепки я фиксирую край. Вот так. И вот у меня это подготовлена часть. И поехали мы собирать наш торт. По ложке выкладываю. Так, прилично будет на каждую часть. Немножечко вот так разравниваю. При этом эту окружность оставляю свободной. Сейчас мы ее будем украшать, чтобы сбоку у нас тортик особенно красиво смотрелся. Так, открываем пакетик и поехали. Теперь один коржик наш украшенный ставлю на второй, но при этом я не особенно его буду прижимать, потому что крем не очень у нас такой застывший. Точнее, он хорошо застывший, но если сильно прижать, то он, конечно, выползет. А я ставлю его вот в таком виде. К сожалению, не могу показать, как выглядит сбоку. Ну ладно, потом на фотографии покажу. Теперь сверху ставим... А знаете как, я лучше здесь его украшу сначала, а потом поставлю, мне так будет удобнее.
Вот так в итоге у нас это получилось. Теперь я аккуратненько, опа, ставлю чуть-чуть вот так, ровненько прижимаю, и получился такой шикарный, очень красивый тортик. Второй тортик собираем точно так же и отправляем в холодильник. Так, вот он второй. Смотрите, какие капельки симпатичные получились. Накрываем. И все, и можно отправлять в холодильник, чтобы крем наш полностью застыл, стал устойчивым. Ну, часа на 2-3. Вот смотрите, какие у нас красивые миниатюрные тортики получились. У меня они в итоге простояли целую ночь в холодильнике, так как я с вечера делала. Но вообще им надо гораздо меньше времени. То есть я думаю, что они быстро застынут. Вот смотрите. Пиум. Все застыло, все хорошо держится, можно передвигать. В общем, все нормально. И я теперь натерла еще шоколадки чуть-чуть на мелкой терке. И сейчас немножко посыплю, совсем капельку. Главное нам не испортить эту красоту, а, так сказать, подчеркнуть. Вот. Совсем капелюшку. Вот так, я думаю, будет достаточно. Мне прям самой нравится. Пришло время теперь отрезать, посмотреть, как это все выглядит внутри. Так. Страшновато. А зря. Отлично режется. Сейчас отрежем малюсенький кусочек. Так. Оп. Вот такой у нас кусочек получился. Посмотрите, какой он в разрезе красивый. Вот такая у нас быстрая прелесть без духовки получилась. А я от всей души вам желаю приятного аппетита. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч. Пока-пока, увидимся. Ложку. Я лучше буду ложки считать, а то я болтушка заболтаюсь. 5 столовых ложек сахара и 4 столовые ложки какао. Вот так. Теперь я сейчас сначала вот так венчиками, чтобы у меня вокруг ничего не разлетелось. Просто чтобы у нас получилась такая однородная масса. Поехали! Выпекать бисквит я буду в 2 мисочках. Это мисочки у меня для супа. Вот они, сейчас я померю, взяла специально рулетку. Они, ну будем считать, 13 сантиметров в диаметре. И я сейчас тесто распределяю по этим мискам. Но предварительно хочу все-таки смазать растительным маслом. Хотя у нас растительное масло есть в тесте, но как-то спокойнее будет, если промазать наши формочки. Так, теперь распределяем поровну наше тесто. Вот так в итоге получилось. Примерно наполовину заполнены мои мисочки. И я теперь отправляю в микроволновку. Я отправлю пока на 3 минуты, так же как вот кексы мы делаем. А потом посмотрим, в случае надобности еще там на минутку доведем до готовности. Буду по очереди их выпекать. Так, вот он наш бисквитик готов. 3 минутки все-таки хватило ему. Проверяю зубочисткой. Она совершенно... Ну, видно, он, видите, как отстает от формы. Так, теперь я его сейчас переложу вот сюда. Вот. Вкус, кому нравится послаще. И сюда же я добавлю пару столовых ложек йогурта. Можно сметаной заменить. У меня это Активия. Раз, два, будет так понежнее, что ли. И теперь я это миксером тщательно взобью в одну такую однородную пышную массу. В итоге получился, вот смотрите, такая красивая такая творожная масса, красивый творожный крем. Но сейчас мы добавим сюда желатин, и он станет более жидким у нас. Я подготовила кастрюльку, желатин уже набух, отправляю его в кастрюльку и на небольшой огонь постоянно буду помешивать. Наша задача, чтобы крупинки исчезли, растворились. При этом желатин ни в коем случае нельзя кипятить. Если он
закипит, то он потеряет свои желирующие свойства, и тогда наш крем не застынет. Вот, посмотрите, желатин распустился, крупинок больше нету. Вот он стал жидким, при этом он не закипел. Вот он, когда становится горячим, я его вообще снимаю с плиты и начинаю очень активно помешивать. И он уже вот в горячем, он уже хорошо разводится, зато он точно не закипит. В крайнем случае, если вот не уверены, то можно на водяной бане его растопить, тогда уж точно все получится. Сейчас я его немножко вот так помешаю ложкой, чтобы он остыл, и уже остывший желатин мы вольем в наш творожный крем. Вот желатин у меня еле теплый, поэтому я его спокойно вливаю. Если он горячеватый, то лучше его вливать активно, при этом, чтобы миксер работал. И теперь все это перемешиваем до однородности. Вот такой у нас в итоге получился творожный крем со сгущенным молоком. Наш маленький бисквитик, какой хороший и как легко он отскочил от формы. Все-таки смазывать, наверное, хорошо. Пусть он чуть остывает, а я следующий отправляю тоже в микроволновку. Вот первый кексик уже немножко остыл, я могу его показать. Вот такой он получился. Вмятинку мы замаскируем. Вот такой шоколадный кекс. Сейчас пусть немножко они остынут на решетке, а потом я их упакую в пленку и отправлю в морозилку. В морозилке вот двойная польза. Во-первых, быстрее остынет, быстрее соберем торт. А во-вторых, считается, что вот у таких бисквитных дел структура становится лучше, после того, как они там некоторое время отлежатся в морозилке. Ну вот что, собственно, мы и проверим, что мы и сделаем. Ну вот кексики наши немножко подостыли. Я их заворачиваю в пленку и отправляю в морозилку. А мы пока займемся кремом. Для крема очень вкусного творожного я взяла 300 граммов творога. Причем творог у меня абсолютно без крупинок, абсолютно однородный, поэтому я его буду сразу взбивать миксером вместе с остальными ингредиентами. Но если у вас с крупинками, то имеет смысл или протереть через сито, или взбить в блендере, или там в комбайне. Ну, в общем, каким-то образом избавиться от крупинок, у кого что под рукой. К 300 граммам творога я добавляю пакетик ванильного сахара, 10 граммов или 8 граммов. Да, 8 граммов. Сюда же я добавляю сгущенное молоко. Я думаю, что мне будет достаточно 4 ложек. Это будет сладенько. Но вообще можно добавить, взбить, попробовать, добавить еще или наоборот чуть поменьше сначала добавить. В общем, здесь на вкус. Дорогие друзья, я очень рада приветствовать вас на канале Тортюфала. Сегодня готовим шоколадные тортики Whoopie Pie в микроволновке. Быстро, вкусно и очень красиво. Для начала в небольшую мисочку нальем 60 мл молока и всыпем 10 граммов желатина. Желатин нам понадобится для нашего крема. Мы его заранее сейчас замочим, чтобы он набух. Надо оставить на то время, которое указано на упаковке с желатином. Я размешала и пока оставляю в сторону. Теперь мы приступаем к приготовлению супербыстрого бисквита в микроволновке. Этот рецепт, если помните, назывался он «Кекс в кружке за 3 минуты». То он ходил по сети несколько лет назад. Мы очень любили с детьми такие вещи делать. В кружке сразу все это дело смешивалось. И не надо ничего отдельно взбивать. Мы сейчас, собственно, так и сделаем, воспользуемся этим рецептом. 2 крупных яйца я вбиваю в миску. Добавляю сюда 5 столовых ложек растительного масла без запаха. Добавляю сюда же 8 столовых ложек муки. 2, 3. Теперь добавляем 6-7 столовых ложек молока. 2, 3, 4, 5, давайте 6 добавим. Потом в случае надобности добавим еще 1 столовую ложку с ванилью. Он довольно густой, но я хочу, чтобы он был еще более густым, чтобы было удобнее собирать наш торт и украшать. Поэтому я сейчас отправлю его в холодильник, чтобы он у меня как следует там загустел благодаря желатину. И тогда уже приступим к сборке нашего торта. Вот посмотрите, прошло всего 15 минут, и крем у нас вот так хорошо загустел прилично, поэтому я его сейчас уже достаю из холодильника. Пока отставляю в сторону, а мы займемся нашими
маленькими бисквитиками. Каждый бисквитик, видите, такой маленький, я разрежу на 3 части. У меня будет 3 маленьких коржика. И теперь у нас есть 2 варианта. Можно сделать 2 маленьких тортика, а можно сделать один тортик, он будет маленький в диаметре, да, но высокий сам. Вот, собственно, в Whoopie Pie это те тортики, которые маленькие в диаметре и высокие и есть. Но мне кажется, что вот и есть удобнее, резать удобнее все-таки маленькие тортики, в смысле невысокие. Поэтому я решила все-таки сделать 2 тортика. Теперь приступаем к сборке. Я немножечко подровняла верхушки. Когда буду собирать, я их еще переверну кверх тормашками, они так будут более ровненькими. Теперь я беру опять свой волшебный майонезный пакетик. Буду с помощью него украшать. Он у меня обрезан низ. Теперь я сюда заполняю его кремом. Крем у нас густой. Замечательно им будет украшать легко. Вот с помощью прищепки я фиксирую край, вот так.